Я а Смотри, чтобы ничего не снимал. Меня не запрашивали. Сейчас, минуточку. До столу. минуточку. До столу не а, ну, дайте ж мне, я попробую зарегистрироваться. Вас не зарегистрируют, потому что вы Почему? не аккредитованы. Сейчас, вот то, что вы сейчас говорите, вы говорите, что у вас высшая юридическая освета. Рассказываю вам. Значит, порядок аккредитации. Я не хочу вас, вас слушать. Я не хочу да вытрачать свой час За закон. вас вы законом Украины. это ваше частное мнение, час. ваше личное Вы не, мнение. не заслуговываете на то, ну, я вам я уже оказываю великую честь час. о том, что я с вами общаюсь я и, и пытаюсь вам разъяснить чистой. я правовые ставы. Вы понимаете? Вы я не, не знаете закона. С Человек с высшим юридическим... Я Мало того, вы уже фигурируете в криминальном производстве а препятствии журналистской деятельности. Во втором сейчас Пропустите Захарова. Выбачь, а? Можете Бородавка назвать? Андрей Григорович, журналист медиагруппа Адвокат Консалтинг. Да, вот собственник этого помещения. да, сейчас, вот по, пообщаемся да, с собственником. Да, Отечественное правовое издание Адвокат Консалтинг. Зарегистрированное. Мало того, в э, списке, в смысле, в анкете на регистрацию я указывал. Я пришел? Да. Я пришел, что я журналист, для освещения по вашего журналист. форума, да. Так, так. Это журналистов из конференции по программе. Сейчас, Завтра. минуточку. Сейчас, я пришел, Будьте я приглашу. Говорили. Вы слышите кто меня вы или нет? Кто я кто отправил. Говорит. Наталка Зубар и Виктор Грабар. Звоните я Зубар. Вас а, смотрите, сейчас, у вас была установленная форма для заявки на аккредитацию. Так, я отправлял в электронной форме все свои персональные вы данные. Даже, что у вас Сейчас, мало того. Так, вы, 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 вы как правозащитник... Вообще, вы знаете, такую да, а ну давайте, расскажите. Ситуацию, ситуацию, мне. Что, когда, скажем, зал да. на 200 когда приходит 400 заявок, нужно кому-то отказать. Понимаете? А почему вы выбрали именно меня? А я вас не выбирал, я вообще не а? знаю. Я просто объясняю ну, так ситуацию, так вот, что отнюдь вот не позвони. всех, позвони. кто писал заявку, Сейчас, были минуточку. Вы, вот, вы правозащитник, а вы даже не ориентируетесь в законах. Объясняю вам, что Очень порядок бог. аккредитации установлен я законом. Слушать, вы закон не хотите Украины слушать? Он он для а? того, чтобы вот вы находились его собственник. Вот вызовите милицию, вы видите, силы. Да, вот да то, что я я вы сейчас делаю, занимаетесь, просто. это в чистом виде не препятствия журналистской деятельности, я. коллеги, а вам вообще не стыдно за происходящее? Скажите. Вот вам лично, если вы действительно журналиста. А если вы И... А что значит вы провокатор? Это вы провокатор. Вы меня оскорбляете. Я, Я устроил провокацию. Я устроил провокацию. Сейчас, минуточку. Нет, вот человек вчера отказался писать заявление, потому что он понимает, что... Что с ним разговаривает? Вот, объясняю. Вы сейчас устраиваете провокацию. Какое хобби? Какое? Вы журналист молодой человек? А. Вы спостерегаетесь. Я вам представился. Видите? Да. Вы вчера были возле Тараса Шевченко? Ну а почему вы говорите, что я там устроил провокацию? Люди, інформація Про Какая Інформація вже в кримінальному производстві там є моє заявлення, мої пояснення. Люди брешуть, ваші люди брешуть. Всі хто там був хто там всі? Ну не всі брешуть, всі там не говорили. А говорили 5-6 осіб і ваш Сергій Третецький відмовився. Віддачі поки вас тоді не хочуть сюди пускати. А я от хочу спросить чому? Наверное. Вот, наверное, вы сейчас да, вы проявляете сейчас опять редженность, заангажованность. Алло, Алло. Зубарь, Изберите, пожалуйста. Мало того, мне вчера Виктор Грабар персонально пригласил он знает, что я отправил в электронном виде Наталья и Наталья на Зуба почту. Виктор Грабар, и, Граб. и Наталка я... Зуба. Да. Думаю, вы да. да нет, вы знаете, что как я какой? никогда какой? не обманываю, чтобы вы понимали. Да, да нет, вы, не пожалуйста, не жизни, говорите неправду. Не обманули, а если, да? сейчас, а если вы говорите, вы подтверждаете фактами, понимаете? Никогда как это я обманул? делаю, подтверждаю видеоматериалами, документами. Да, может, может быть, я жену обманул когда-то. То есть в профессиональной деятельности вы никогда не обманываете. Ну, вот сейчас. Персонально запросив брати участь в форумі. Чи він зареєстровувався? Брехня, да? это кто брехня? Это а, спросите, так? Це хто сказав брехня? Віктор Гарбар. А спросить, ви вчора ним вечором говорили, чи не? Вітя, зачекай. Як тут зробити це? Я включив на громкий звук. Що це Вітя? Пан Бородавка каже, що ти його запросив. А, Виктор Грабар, мы вчера с вами говорили возле памятника Шевченко. Да, вы, вы говорили, приходите. Я вам говорил, что поданы документы. Тут с вами тяжело работать. Ага, это Грабар. Хорошо, хорошо. Звоните. Грабар, я знаю. Зачитай. Скажи, будь ласка, а чи є анкета пана Бородавки на реєстрацію? Є анкета? Скільки? Скажи, будь ласка, на яку кількість анкет у нас більше, ніж кількість е, запланованих місць за, за всім планам? Е, кільком людям ми відмовили, як спостерігачам? Ну приблизно, приблизно, приблизно. скажімо. У нас заявок було більше, ніж ми, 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 ми могли прийняти. Відсотків 40 ми відмовили. Вибачилися і сказали, що буде пряма трансляція в інтернеті, що ми просто не маємо можливості прийняти. І люди такі не приїхали. А, пані Бородаху також відмовили, так? Да, Та мені не відмовили, мені не приходило ніякої відмови. І вчора Віктор Грабар Ему... сказав, що приході. пану Бородашці відмову в реєстрації. Чи ні? Не <клес> нацивали, так? Да? Будь ласка, надішліть, бо так не можна, вигадати. Якщо ви людина попросилася, ви її не прийняєте, їй треба написати повідомлення, що її відмовили е... І на яких підставах. Да. Будь так добре. Дуже дякую, пока. А, мало того... Ми всі чули, чули всі. Ви дійсно ага. подавали заяву да. про реєстрацію, але вам відмовились. Ну, и здесь кто здесь это ведмовый веколы? Оргкомитет, те, кто занимается... На каких подставах? Давайте это? мы не будем Все. спорить. Да, да. Да, да мы будем спорить. Мы будем наши, спорить. Сейчас, вы минуточку. А, подождите, а, подождите. Поспал. Вы сейчас... Я думаю, что вы да. добровольно пойдете из лица. Да, да не пойду я. Не, не пойду. Вызывайте спасибо, милицию. Не, Попробуйте. Будет. Попробуйте. Вот. А, теперь смотрите. Это... Подождите, вы же... Я предлагаю после не обращать никакого ага. внимания. Вы а, даже смотрите, в спасибо участие, вам. А, смотрите, мало того, Я сейчас у это... вас зарегистрированы журналисты, которые вообще не подавали заявки. Могу назвать фамилии. Для чего <свят> <свят> Тут так, все, так. <свят> Дмитрий, а вот скажите, вот смотрите Вот вы вроде бы, ну, вы, вы вообще журналист со стажем Вы, можно сказать, гуру, да? Вот на ваших глазах сейчас фактически происходит Препятствие журналистской деятельности в прямом виде вот, попадающая под 171 статью, грубая, Смотри, не циничная, не но в чем? Тебя же не, не допустили сюда. Ну. Но вопрос аккредитации да. на мероприятии, на совести организаторов. Да. Они имеют право выбрать тех представителей прессы, которых они хотят видеть. Но ну, вас вызывали? Меня приглашали. И меня тоже. Но мало того, мне не приходили никакие документы о том, что мне отказано. Более того, значит, после подачи документов на аккредитацию, в соответствии со статьей закона 26 об информации, они не имеют права отказать журналисту в аккредитации на любых условиях после по любым причинам, понимаете? Можно это Но мне как бы просто, потому что потому что я знаю законодательство.